Пройдя свой путь чуть дальше половины, я ощутил под горлом пустоту. Жизнь замерла, как воды у плотины, как слово у заснувшего во рту. Но свет пролился из очей девичьих, и я, как тень, пошел на этот свет. И девушка из рода белых птичьих ко мне слетела, как пушинки с верб. И, Боже мой, мы четверть века рядом, и рядом с нами бесконечный век. И я лечу скользящим с неба взглядом то сверху вниз, то снова снизу вверх. Любовь моя, моя зима и лето, мой белый сад и черная земля. Ты, как они, раздета и одета. Ты, как они, моя и не моя.